спортзал. Короче, я это самое. Сейчас вот Димон мне почитал стихи, я прям талантище. Что за стихи? А ну, Мои Дим, замути. Твои? Реально? А книжка есть или что? Или ты их Да на не, он телефон? там на телефоне. На странице выкидал. Это, походу, тот еще плут. Ну, телки ведутся, прибалтываются. Так, нормально, не стихи. Не, ну Бля. там как бы не бред, там бывает, там, я тебя люблю, там. У него прям полно. Ну, Захар, 2 камеры надо. Блять, как Стиль- вас рассадить нормально? В стиле осенний. Ну садись сюда, Дима. Садить надо. В стиле Есенина, короче, я- будет. Это Чего ты хуй узнаешь, блядь? Нет, это где? В клубе. Это типа... Да блять. Что это? Все записи, Ты включи, где стихи. это что за страница? А, А ты ВКонтакте. есть ВК? Есть. Ты же везде, да? Красавчик. В стиле чем? В каком? Блока и Есенина. Да? А ты их знаешь? Все. Не, ну Есенина я так полюбил. Ну а ты что, нормально учился? У меня 4 четверок. Остальные все пятаки? Ну, вот я Такая же хуйня, только остальные все тройки, блядь. Я на бюджете, везде, куда поступал, я поступал на бюджет. Ты сюда без бабок, да? Ты Тебе сейчас там до на хера бюджете. осталось учиться. В смысле поступал? Два с У половиной. тебя не первое образование? Нет, я просто... Сейчас после школы я мечтал Техникум, стать да? военным. Нет. Я военным. поступал в военный. Инженерно-технический институт. Факультет электроэнергетики. Ну дай ручку. Не-не-не, а ты можешь сам прочитать? Я сейчас может начну, он. блядь, Он не буксовать. стесняется ничего. Ну и вообще. отлично, вообще. Ему красавчик. Ему он тоже Блядь, может. надо было... Как-то надо будет как-нибудь это... Или я диктофон. Давай, У Димочка. меня здесь. Сквозь унылое серое небо, среди будничной суеты, я бродил в кабаки несмело, забывая свои мечты. Что же я отыщу во враге пьяных криков развратной толпы? А ли ту, что согреет ночами, а ли ту, что спасет от сумы? Эх, мне бы сейчас на закате нежно гладить руки твои. Как недавно крутили в прокате «Жизнь одна», но она на двоих. Помню я аромат твоих локон, льющихся с нежных плеч. Только разлука мучительно долго загоняет мне в сердце меч. Верить, что встретимся, это услада. О, как ты сияла в этом аду. Наперекор всем местным укладам, ты, солнце, несешь теплоту. Да у него Пиздец, там- а что должно твориться или произойти? Да это в у него башке, еще что-то? так, это до размера. Там одно вообще длиннющее. Какой-то меч в жопу, какой-то, тут так там не вспомнишь, это блядь, либо еще дано, сложить, либо блядь, нету это этого, все. понимаешь? Книжки читаешь, что ли? Мозги работают, когда книжки читаешь. Либо это дано, либо до свидос. Охренеть, ну до свидос. Мой взгляд уже давно тускнеет, и от разлуки я кричу сильнее. Когда же тучу нам судьба развеет, дабы объятия стали горячей? Твои родные руки, чтобы сжимали силы не щадя. Тогда закончится неистовая муть, и поцелуй нежный от тебя. Разгонят чувства все наши печали, и я, любимая, хочу теперь умчаться прочь в родные дали, чтобы порога ты открыла дверь. А это, вот, допустим, вот это стихотворение, это где и в связи с чем было написано? Тебе просто там что-нибудь Бомск, да, или Да как? не, влюбился, блядь. Ну, основном блядь, папа. любил. Ну это, наверное, на вахте там, да, и хотел капец как домой, да? Вот что-то мне так кажется. К бабе хотел. К бабе хотел. А Захар бы просто Подсесть. пошел, дрочнул и все. Зарюкнул бы К бабе подсесть. за два, бля. Ну вот это что-то такое, политическое немного. Да? Шел гражданин по дорогам России, шагом неспешным вдоль мостовых. Ходил он везде, где другие ходили, под арками, в парках, скверах пустых. Смотрел на народ куда-то спешащий, на ржавый автобус, что еле дыша, отъезжал с остановки, чуть не упавший, в прошлую среду после дождя. Он шел все и думал, кто же виновник всех этих серых и рваных картин? Может, с этой группы чиновник? А вдруг это наш рядовой гражданин? Но разве можно такое позволить хапать себе из общих корзин? Разве можно оставить потомков среди разбитых и старых руин? Долго шел человек в своих мыслях, наблюдая жестокость картин, как в России разбиты все смыслы, чтобы достойно жил гражданин. Бля, красава, да? Ебануться.
Охренеть. И ты со смыслом все, картинка складывается. И ты слушаешь. Да как ты слова так сложишь, Захар? Тут, блядь, объяснить не можешь. Что жрал на обед, блядь? Что же, Гречку. блядь, пиздец, дауны, блядь. Я говорю, это современное поколение, они умнее намного. Кофе на кухне ночь, может быть, меня лечит. Светом тусклым легонько ты обнажишь свои плечи. Так драматично долго наш разговор длится. Руки мои неохотно бросят поленья томиться. Головы битые души латают словами раны. Может, меня задушит дым табачной травы. И я не вспомню точно, какая ты будешь по счету. Ведь мои чувства ложно, настроены по расчету. Глаза не хочу отрывать, наблюдая твою отреченность. Как больно же убивать наши часы в обреченность. А про расчет там что, правда что ли? Ну, типа, никакой любви, никаких чувств, просто... А, это ее расчет? Ну, или твой? твой. Приходилось ли вам скучать по-родному, чтоб руки немели, слабело в ногах, и не было мысли оставить у дома, а взять с собой все, и ее на руках. И если придется нести в полудреме свое дорогое сквозь долгие дни, поглядывая в оба, все время на стрены, и помня, что в мире вы только одни. Не будет поддержки кормящей руки, указу которой ты должен идти, а будут невзгоды у вас на пути, рекой бурлящей, что стоит пройти. Трудись для нее всей душой без остатка, и точно найдешь красоту ваших дней. Когда будет трудно, а может и гладко, в глазах ее станешь на свете важнее. Слышишь, а с каких пор ты начал писать? После армии. Ну и в классе в 11, наверное, и после армии. И После все, армии? и все у тебя постоянно какие-то должны быть события, да? Просто так не, Не, не написать ли мне либо, стих? либо очень хуево, либо очень хорошо. Одно из двух, короче, да? Без нас... Короче, это твой настрой, да? А вот так вот, если, допустим, посмотрел вот на чувачка, накидать что-нибудь, шаржик какой-нибудь там, такое бывает, нет? Бухнуть надо. Я так ходил в рестораны, в кабаки, смотрел за кем-нибудь. Да? За поведением, да, там мужик там или баба, там, грустно сидит, бухает. И вот наблюдаешь, записываешь, что в голову лезет, сразу стройки пишешь. Блять, прикольно, да, Захар? Вообще, блять, что мы такие дауны, Да а, мы с не тобой? талантливые. Капец. Скажи спасибо тем, кого любил. Ведь наверняка не любили тоже. И пусть на фото вы больше не похожи. За каждый миг ты их благодари. Огонь мечтателя потушит расставание, а разум вновь прольется в твои дни. Теперь спокойно, больше не беги. Не погружайся в самобичевание. Не суждено и мне разбить стереотип. Любовь пройдет, как ни крути. Хоть лоб об стену расшиби, мы все единый прототип. Бывалые твердят, не надо. Итог узнали мы давно, что каждый раз любви награда насквозь прожженное нутро. Блять, стопудово. Насквозь прожжен. Сука, как за душу взяло, блядь, насквозь прожжен. Я там, когда развелись с женой, короче, Я болел там, Пизда. капец. Да знаешь, У меня, знаешь, вот, я даже бухать не мог. Братан, приходит двоюродный, давай, Жрать не да, хочется. да, давай буханем. давай Не, буханем. нихуя. Нет, А ты его лежишь видеть не хочешь, пластом, побыстрее блядь. бы он ушел. Да. Как-то никто не заебал. Да, да. И почему-то там реально дыра такая. Не знаешь, о чем думать. Того ни ни- сего, просто пш, и все, и пусто. Так болело Да я- что-то. А я что тут год может болел, болеть, ёбаный, блядь, я- в середине? Ой, вот. Вот мне. Смотрю, идут целуют. Поэты часто прыгают с ума и строят диалоги молчаливо. Дима, чуть-чуть почетче, почетче. Поэты часто прыгают с ума и строят диалоги молчаливо. Им одиноко вечером, тоскливо, их сердце требует тепла. Ну, пока все. Бля, реально, поэты, да, до свидания. Да. Ты, а у тебя это, У меня тоже так. тоже это, в группе риска, короче, Они же талантливые все. Они немножко такие. с ебанцой, Не бля. пить нельзя. А что ты по синьке творишь? Пить нельзя. Да Ну, все нет, творишь. Чуть-чуть, но можно. Я вот когда чувствую, мне хорошо. А когда вот нормально, Да, как нормально обычно. все пизда. Ну что, какие На происходят? приключения тянет сразу. Да, это, слышь, я стихи даже сочинять не умею, а Ну такую ты хуйню не, это не вытворял. опасно, нет, для общества. Или опасно. Я знаю. Я так, когда это, вообще миролюбивый очень. А вот выпуск совсем по-другому.
потом так стыдно. блядь. Всех ходишь заебываешь, ну иди сюда. Не. Ну, бывает такое, ну не иди сюда. Просто Подраться, доебался. Да. Руки чешутся. Ну, это то, что молодой, это мы проходили тоже. Это не сы, это одинаково Веришь у на всех. геев? Нет, дверь с ноги нет, просто так. идёт и всё плохо. Это в молодости у всех одинаково. Куда-то Не поехать, блядь, Да, да, да. вот, вот ебанутая хуйня. Ебанутая хуйня. Я поэтому, если пью, блядь, надо, чтобы со мной кто-то сидел, блядь, чтобы меня спать уложили. Ты А ты музыку лучше не хочешь пей вообще. поставить? Да, Димон? Ну, сейчас, я уже полгода не пил. Ну, А? ничего. Вот такие вот у нас таланты, бля, настройки. Молодец, чё? Красавчик. Вчера с Аргуса Олежек приехал наладчик. Говорит, хули ты ГС делаешь, если ты стихи пишешь? Слышишь, кстати, Да куда, он учится, он куда еще я нормально, улетел? он прорвется. Не-не-не, я не помню, куда-то я улетал или уезжал. Но пришлось мне, короче, в Афипке это заночевать. Там экскаваторщик один ходил, тоже такой тип, ну там капец, шляпы только не хватало. Эти казаки, или как их называют, Казачки, ну, так, косуха, короче. И такой тоже, а мы вдвоем в комнате. Он что-то слово за слово тоже такой, да вот, пишу там туда-сюда, у них какой-то сайт, что-то мне и читал. Ну, правда, бля, мне впечатление, я не помню о чем, Туфта, что, да, туфта какая-то, потому что не отложилось. Вот. И он говорит это, типа, какие-то сайты у них есть, там выставляются, там просмотры, там, где, Я что, я не публиковали помню. уже. где в газете. Нет, группа публиковали. А ну вот музу свою, которая тебя Покажи вон ту фотку в WhatsApp, которая. Там как бы более такое вот это всё видно. Всю красоту. А ее Галя зовут, я понял, короче. Да красиво. Сейчас хорошо запомню. Нельзя, на беременной. Ром, грех большой. А, ну ладно. Блин, ну что тут, бро? Не, ну красиво. А есть во чё, весь бро? рост? Губы нормально, родные. Не гиалурон или какой? Да, блядь, таких слов. Это на ее страничке ВКонтакте, да? Башню у тебя вот по этому поводу, да, короче, Живёт. нахер, блядь, сносит, да? Умная женщина, что они творят с нами? Ну, да, Очки так не да, делал? да. Ну, видимо, прям может, нагулялась уже. Исполняет, пиздец. Ну, Ну, она такая немножко с пулей, да, вот, может, быть. Я сама по себе. Да, что да, да, сама. вот, да, вот такая. Независимая. Это феминистка. Да Просто нет, такая. самостоятельно. Да, самостоятельная, самодостаточная. Отчество нет, матчество. А, я понял, она ебанутая. Матчество. То есть, Да А не, у вас, это а у другой вас прикол. этот, друг до друга, походу, тянет, да? Или тютю? Ну, ты читал стихи? Который- и писал. Да по-любому. Ну, она как и заценила. Вот этот А твой- чисто про нее есть, да? А вот этот твой поступок, когда ты там бой не устроил, она вообще, наверное, там... Ебать, представила любят тебя такое. рыцарем, да? Там. Ну что, Айвенго, она сидела, блин. пока мне нос зашивали, нахуй, сидела, ждала. А потом мы поехали к ней жить, да? Да нет, ну потом приехали. Ты себе, а она к себе, да? Да я уже не помню. Да, это не помню. Просто спать. А Да, она, башка потом трещала, пизда, ты чё? она, Какие-то наверное, хрень, хотела блин. секс с раненым, короче, да? Нет? Какой секс? А, Ты чё, нет. ты бы видел, у меня ебало вообще было в крови. Такой нос Да, открыл. блин. С ботинка Какой секс, проебали. блин? Да Какой пока. секс? Башка трещит, да, нос такой, блядь, все хуярит. Не, но все равно поступок. Бабы любят, когда за них бьются. Для нее это как бы показатель. Да это показать, что я ебанутый. Бля, он мне нравится, он самокритичный такой, бля. Ну, что тут скажешь? Ну, блядь. Ай, Димон, Димон. Ты сейчас с возрастом уже, мне просто, мне сейчас похуй. Ну, я тебе другую найду. Так дело-то не в этом. Найдешь тебе еще их будет миллион. Главное, Бля, а потом стихи перестанешь писать. Ну, нет, чё. Вон, я приеду. А до нее, то есть, тоже у тебя было? там? Бля,
Ну не по поводу там люблю там. По поводу этого. Короче, ты Димон влюбчивый. Скажем. Инфантильный. Да Нет, слышишь, инфантильный. Инфантильный это другое. Это Инфантильный детскость. маленький сынок. Это Да. детскость. Ты не развивал. Вот Нет, ты это инфантильный. Вот ты как раз инфантильный. Перепутал. Инфантильность это когда ты сидишь дома такой, Да? вафля, ни решение принять не можешь. Лошарик, да. Ну и прикол вот что ты, эй, сиськи, блядь, вот это вот тоже. Он недалекий. Где-то в детстве ты в 15 лет застрял, короче, в развитии своего, и все. Моя птичка, да? Ну, типа. Или. Че, Миша тебя, короче, дрюкнет, да, теперь? Да стирали он меня дрюк. Да он подходил, вот тут перед тобой сидел. И чё? Ну и чё, он уже в ролях? Нет, еще пока не утвердил. Да не утвердят его, блядь, если вы раз погнали. Да я ему сказал, я говорю, и чё, говорю, иди нахуй. Мне вообще вот по боку, блядь. Я там, блядь, не пчела, там никто, блядь, кто тебя идет, чтобы тебя бояться, блядь. А он тебе что, рекомендует бояться? Да. А я очень настропалил, что мы идем. Я ж пошел за камнями, блядь. И Миша, с Мишей идем, да. И что-то нос до него доебался, тем, что подписал, не подписал, таким тоном, знаешь, что, блядь, смотрю, он уже недовольный. Я говорю, да, говорю, вот ты, говорю, молодец, говорю, вот так вот любой лошара тобой, блядь, помыкает и там, и тут, он такой, ну что, скоро моя тюрка вернется, сука, я им всем устрою, блядь, с таким это искренним этим, блядь. Четко здесь? Да, какая-то там. Да там хер поймешь.